Я предлагаю сразу очеловечить встречу и начну, наверное, с очень простой вещи, которую порой мы не замечаем. Эта встреча посвящена круглый стол, тендерным закупкам и участию пациентов в этих закупках. И вы знаете, очень важно рассматривать это не просто как инструмент технический влияния на закупки, а чуть-чуть по-другому. Вот лично моя жизнь, как бы нелепо это ни звучало, зависит от таблеток. И вы знаете, я только сегодня понял, что мне по большому счету покупают жизнь. И вопрос качества этой покупки зависит напрямую, какая жизнь моя будет. И я думаю, те, кто сталкивался в своей жизни, когда жизнь дорогих и любимых людей зависела от каких-то вещей медикаментозных, вы знаете, очень крепко-сильно думаешь, и ты готов потратить очень много, чтобы они обязательно принесли такой результат, как продолжительность жизни. Все, что делает Министерство здравоохранения, специалисты, которые работают в системе закупок, они кому-то покупают жизнь. В объемах больших или малых. Издалека либо из Украины их завозят. Но они привозят на самом деле жизнь. И когда эти коробки приезжают в Украину, кто-то в результате этого привоза будет жить. Все будут оставаться в семьях, не будут умирать. Это вроде бы очень простая такая история. Но в то же время для кого-то это может быть какой-то вообще неизлечимой трагедии, когда этого не будет. А для кого-то просто счастье, когда у тебя выживает человек, и ты понимаешь, что ты дальше будешь смотреть ему в глаза, а вы как-то будете счастливыми. Вот это не вопрос технического захода туда. По большому счету здесь нет ни одной организации, которая хочет туда зайти и, ну, ради того, чтобы там быть. Лично у меня очень простая мотивация. Когда-то я умирал, да, и я вышел в результате того, что в эту страну купили эти таблетки. Кто-то поборолся за мою жизнь, кто-то куда-то пришел, там настоял, попросил. И я сегодня живу. Я являюсь продуктом их там какой-то очень принципиальной позиции. Все чего мы хотим, чтобы интересы пациентов и Министерства здравоохранения, они до такой степени обрели какую-то синергию, чтобы мы понимали, что мы только совместно можем увеличить количество жизни, которые мы сохраним в Украине. И вы знаете, все то, о чем мы сегодня здесь будем говорить, озвучивать проблемы искать какие то решения у них только одна банальная цель люди не должны умирать от отсутствия лечения в украине либо от наверное неудовлетворительного качества они имеют право жить здоровой жизнью и они имеют право жить столько сколько им отмерил бог а не в фарм индустрии либо еще какие то вещи я бы хотел, наверное, все-таки уже сразу, поскольку мы неоднократно встречались, и я все-таки думаю, что эта встреча, больше просто рабочая встреча, хотя и в формате круглого стола, хотел сразу к процедурам 2013 года. То есть общий объем бюджета у нас немного вырос. Из новых программ у нас аутизм и мукаполис и харидоз. Из больших достижений у нас увеличение существенное увеличение закупок на детей, больных онкологическими и гематологическими заболеваниями. Это как бы вот в целом очень быстро о том, с чем нам работать. Из изменения процедур в 2013 году впервые, мы надеемся, будут кроме открытых торгов проводиться заключение рамочных соглашений как механизма долгосрочного обеспечения на 3-4 года. Посмотрим, как это получится быстро, потому что, к сожалению, это пилотный проект. Министерство охраны здоровья является совместно с Министерством экономики, это пилотный проект по внедрению рамочных соглашений. Ну, будем надеяться, что получится. Рамочные соглашения, во-первых, это по иммунопрофилактике. У нас есть рекомендации ЮНИСЕФ о внедрении долгосрочных контрактов в области иммунопрофилактики. Второе рамочное соглашение – это туберкулез, СПИД и расходные материалы. Расходники – те, где срок годности расходников меньше года и где необходимо для обеспечения скрининга создать постоянную, там, ежеквартальную систему поставки. То есть рамочные соглашения позволяют сократить период проведения торгов и выбора победителя на ну, с 50 там, дней до 20. Это значит, что мы сможем постоянно быстрее торговаться. По динамике проведения торгов в 2013 году. С сегодняшнего дня начинаются проведение номенклатурных комиссий завтра, и я думаю, что основные номенклатурные комиссии будут проведены не в январе, а в декабре этого года.